Здравствуйте, дорогие друзья! Я Ася Суворова, я целитель, доктор традиционной китайской медицины, висцеральный терапевт, мастер рун, переводчик, преподаватель языков и так далее. Я приветствую вас на моем канале, и сегодняшняя тема будет посвящена серьезному сезонному недугу. Сейчас в холодное время года во многих странах повторяется одно и то же. Едешь в общественном транспорте, заходишь в магазины, идешь по улице и слышишь, что вокруг кашляют. Много, обильно, у кого-то кашель сухой, у кого-то кашель мокрый, затяжной, безостановочный. И кашляют так сильно, что иной раз я тоже начинаю ощущать желание покашлять. Но человек, он такой, да? Некоторые реагируют на зевоту, начинают тоже зевать. Другие, вот, например, на кашель. Кашель – это, конечно, симптом, да, и мы различаем разные состояния, заболевания, недуги, при которых может возникать кашель. И это может быть как банальная простуда, да, или, как сейчас называется, сезонная ОРВИ, или грипп, или там какой-нибудь вирус такой-то или сякой-то, да. Это может быть коклюш, например, который вообще не связан с простудными явлениями. Это может быть бронхит, пневмония, ну, я не знаю, все что угодно. И с точки зрения психосоматики, кашель любой, он связан вообще не с бактериями, не с вирусами. В германской новой медицине вообще считается, что бактерии – это то, что, и вирусы в том числе, да, это то, что помогает нам пережить конфликт, вот биологический конфликт, перенести его последствия и убрать мусор, который скопился в теле. Странно, да? Надо же убивать микробов, убивать, надо их истреблять. А тут вот такая вот странная вещь. Ну, об этом можно узнать подробнее в других материалах, но сейчас я не буду останавливаться именно на этой теории, а немножко скажу о кашле с точки зрения биологических конфликтов. Моя подруга сильно и мучительно кашляет, я слушаю ее, у меня закипает негодование, потому что, ну, я не люблю, когда болеют, да, вот такая тема, да, это ничего тут не поделаешь, вот не люблю и все. Но я начинаю думать, в чем дело, почему у нее такой кашель. И понимаю, животные издают звуки. Да, вот, ну, в отличие от человека, который издает осознанные звуки, как правило, да, животное, оно издает какие-то звуки, которые, в которых нет слов. Но звуками оно что-то передает и что-то показывает, и другие животные это понимают. На что похож кашель? Кашель похож на лай, тявканье, да, вот какое-то, что-то подобное, которое должно отпугивать. И кашель отпугивает тех, кто посягает на вашу территорию. И это конфликт границ. Он может выражаться циститом и подобными явлениями, расстройствами мочеполовыми, когда, ну, как бы, животному нужно больше выпускать мочи, и у него начинаются частые позывы. Также и у человека частые позывы, и он говорит, наверное, я где-то посидел на холоде, при том, что другие тоже сидели на этом холоде, и у них ничего. А у этого человека постоянные побеги в туалет. Также и кашель. Посягают на вашу территорию, причем это, скорее всего, даже не физически, а морально. От вас что-то хотят, вас что-то заставляют делать. Вы чувствуете давление на себя. Вы понимаете даже чаще всего, что давящие на вас правы. Но вам все равно от этого невыносимо, тяжело. Вы хотите сами прийти к этому. И это очень такое мучительное состояние. Но встать, топнуть ногой, вы понимаете, что это не выход, потому что человек, скорее всего, прав.
Но с собой вы тоже ничего не можете сделать, потому что ваша биологическая часть, вот это вот, да, биологические какие-то аспекты и части мозга, древние части мозга, дают вам сигнал. Кто-то вторгся, кто-то нарушил наши границы, надо отгонять. И тут, пожалуйста, подоспели микробы, подоспела холодная сырая погода, молоко из холодильника великолепно помогает образованию слизи и мокроты. Да, очень многие любят молоко именно из холодильника пить. Да, например, на Западе я видела, что дети только холодное молоко пили, и они, конечно, ходили в соплях. Да что там на Западе, даже и в России наблюдаю уже такое. Так вот, что делать с кашлем в этом случае? Ну, во-первых, понять, на кого вы лаете, на кого вы тявкаете, на кого вы рявкаете, да? И как можно изменить это отношение? Прежде всего, как перестать пилить себя за то, что вы держите свои границы в таком разрозненном состоянии, что через них могут вторгаться, и как стать безупречным в собственных глазах. Можно это прописать на бумаге. Вот меня бесит, что меня все учат жить, а на самом деле я действительно понимаю, что надо уже научиться. Перестать себя за это ругать, осознать свои ограничения и понять, как можно их трансформировать в положительные явления. Кстати, если с этим трудности, друзья, вы знаете, где меня найти. Вот в онлайн-сессиях со мной можно это проработать, научиться и дальше действовать уже самостоятельно. Результаты подобных занятий есть. Люди довольны. Вот. И можно просто прислать мне сообщение, можно в комментариях под этим видео, можно по тем данным для связи, которые вы найдете тоже в описании к видео. Итак, начать с того, чтобы понять, кого вы отгоняете такими звуками, и разобраться с самим собой, со своими границами. Это раз. Кроме того, чисто физически, что мы делаем для кашля, против кашля? Великолепная вещь – корень имбиря. Помните, когда начались ковидные дела, и люди принялись сначала скупать имбирь по бешеным ценам, в Питере была сумасшедшая цена на имбирь, а потом пришли разоблачители и сказали: да, вас обманули, он не лечит ковид. Да не в ковиде, ни в каком дело, да, назовите это хоть горшком, только в печку не ставьте. Кашель помогает, когда мокрота скапливается в горле, и у вас начинается там вот такой зуд, такой чес ужасный, и вы не можете остановиться, и вам нужно покашлять. Как у меня сейчас под носом зачесалось, я думаю, почесать нос или нет? Но я не стала себя сдерживать и почесала. Так и вот, если кашель, и вы сдерживаетесь, вспомните ситуацию, едете, например, в транспорте, и у вас разобрало кашлять, выскакиваете на остановке и пошли в ход, да? И какое потом облегчение. Корень имбиря можно измельчить, а можно просто пожевать и немножко подержать во рту. Я бывала, когда кашляла, ложась спать, маленький кусочек просто брала в рот и с ним засыпала. Маленьким детям не рекомендую, мало ли они там не знаю, подавятся, не дай бог. Взрослым можно. Только это не должно входить в постоянную привычку, потому что, говорят, нельзя все время во рту что-то держать. Будут там какие-то изъязвления и так далее. Этого не нужно. Но временно имбирь шикарно помогает. Конечно, простые травяные средства, вроде таблеточек мукалтин и термопсис, супер хорошо. Ингаляции. Ингаляции я все время рекомендую и продолжаю рекомендовать. В соде растворяете на, скажем, столовую ложку соды, берете 2-3 капельки. Это будет чайное дерево масло, это будет эвкалипт, это будет лаванда, полынь, которая там слизь и паразитов тоже убивает.
Гвоздика. Почему-то хотела сказать чеснок, но нет, гвоздика. Вот. Да. Хвойные масла. Ну, хвойная пихта, сосна, кедр, ель и так далее. Любой из этих или смесь. И в горячую воду, ну, закипевшую воду, кинули, сели, накрылись, подышали. Главное, чтобы у вас и рот, и нос участвовали в этом процессе дыхания. Очень хорошо облегчает состояние. Что еще при кашле? Компрессы, даже чисто водяные. Как делается? Слой ваты намочили в воде, отжали, обмотали вокруг шеи, сверху пищевую пленку, чтобы оно все не лилось там, ну там не капало, и сверху обмотали это, например, шарфом. Ложитесь спать. Я в детстве, в юности постоянно спала в шарфе, если простужалась, потому что в нашей семье не было никакой еды и питья из холодильника, если болен. И обязательно спать в шарфе, чтобы вот это вот было больше тепла, и чтобы энергия шла на поддержание, и чтобы вот выздоровление наступало быстрее. И в шерстяных носках. Ну, нежные люди, которые не могут выносить шерсть, вы можете взять махровые, шарф можете взять там не шерстяной, а какой-нибудь акриловый, я не знаю. Но шерсть это, конечно, природная, это греет, это живое, даже если уже не живое. В общем, очень здорово помогает. Что еще при кашле? Ну, полоскание горла. Опять же, сода, в которую вы покапали масел эфирных. Если у вас их, ну, совершенно нет. Просто сода, соль. Можно капельку йода. Это отличный, как бы, аналог морской воды. Морской водой, если вы на море, как я, живете. Вот. Что еще? Что еще? При кашле я уже много раз показывала точку вот здесь от запястья 3 ваших пальца и между сухожилиями нащупали, массируете. При кашле, высоком давлении, тошноте, токсикозе беременных, что там еще? Ну вот это. Да, точку вот здесь, желудок 9. Если слизь и лимфатические узлы, вот тут, где кончаются уши, прямо вот здесь вот место, ниже там идет лимфатический узел, рядом с ним ставите пальцы и тоже помассировать, вот так поприжимать хорошо. Вот что, да, при кашле поставили прямо куда попадут пальцы. 5 пальцев здесь, 5 пальцев здесь. Видите, там ребра идут. Раз, понажимали, вот так понажимали. И вот так вот поколотили, и кулачком поколотили, чтобы лимфа пошла лимфа, и тоже вам будет облегчение. Вот такая вот работа. Вот такая вот работа, и с кашлем поможет, будет вам гораздо лучше. Будет вам гораздо лучше. Тут у меня пошел звонок. Я на этом с вами прощаюсь. Дорогие друзья, подписывайтесь на канал, приглашайте друзей, задавайте вопросы, ставьте лайки. С вами была Ася Суворова.